Сергей, добрый день, меня зовут Айсена, и, пожалуй, я задам вам сразу первый вопрос. Расскажите подробнее о вашем проекте. Что это за проект и почему он носит такое название «Промышленный туризм»? Проект «Промышленный туризм», на самом деле, мы им начали заниматься около 10 лет назад. И это был такой первый шаг, когда, принимая какие-то группы корпоративные, мы предложили вплетать их на предприятия. У многих предприятий открылся контакт к своему потребителю. Количество экскурсий начало расти. На базе этого мы разработали методологию, как пошагово инструкцию, как предприятию создать экскурсионный продукт, какие обязательные моменты должны быть, как составить цели, задачи, свою целевую аудиторию, маршрут до конечного формата. Это сувенирная продукция, то есть такой пошаговый инструмент встречи гостей. Этот продукт мы опубликовали, мы его предложили предприятиям, послушали обратную связь, дорабатывали. На сегодняшний день, 2 года назад, мы эту методологию отдали в агентство стратегических инициатив, выступили с лидерским проектом и с желанием транслировать ее на другие регионы, на всю Российскую Федерацию. Сегодня Министерство промышленности Российской Федерации поддерживает проект, потому что они понимают, что он решает несколько задач. Это и внутрирегиональные задачи с профориентацией. И мы сегодня во все регионы говорим, что существуют некие бренды, да, сделано в Якутии, сделано в этой области, да, там самарский продукт и так далее. И это некий знак качества. Каждый заходящий на экскурсию сегодня мы имеем возможность ему рассказать о достопримечательностях, об истории этого предприятия, о том, что, какую миссию мы преследуем, о качестве. Профориентация, естественно, ознакомление с той или иной компанией региона. И третье – это… Работа над популяризацией российской промышленности и качественной продукции. На самом деле у промтуризма 10 задач, это вот те 3, которые мы сформулировали с Министерством промышленности. Дополнительно это является удержание и привлечение населения. Обмен опытом, потому что во многих регионах существуют центры компетенции, когда определенное предприятие владеет какими-то уникальными технологиями, уникальным кластером. Во многих регионах сегодня присутствуют особые экономические зоны и технопарки. Соответственно, разрабатывая грамотную экскурсию на эти зоны, на эти промышленные предприятия, показывая лучший успех, это формирование инвестиционных туров. Потому что, конечно, важно грамотно все это преподать и грамотно об этом рассказать. Поэтому дополнительные вот такие вот информационный сам поток, туризм, профориентация, обмен опытом, байерские туры, потому что профессиональные покупатели приезжают, да, мы имеем возможность им сделать экспорт услуг, как деловой туризм, и в дальнейшем разговаривать об экспорте товаров. А вот что касается самой схемы, самой технологии промышленного туризма, как это все будет происходить? То есть есть некий турист, который хочет попасть там в тот или иной регион, например, в Якутию, посмотреть, как предприятие добывает алмазы. Вот что ему нужно сделать, куда обращаться? Первое, с чего мы начинаем, это создание самого опроса. Как мы говорим, у предприятий есть 5 степеней свободы. Понять, кого они готовы принимать именно по целевым группам. Школьников, взрослых, людей по бизнес-миссиям, иностранцев, потому что это отдельная аудитория. Да? Как часто они готовы принимать, платно или бесплатно. Через кого они готовы реализовывать свой продукт, создают они собственный экскурсионный центр или встраиваются в линейку туроператоров. Да? И сам формат по себе организации приема туристических групп. И на последнем этапе, когда определили, через кого они работают, вот дальнейшая вот эта кропотливая работа по доведению туристического продукта до конечной целевой аудитории, она после создания продукта ведется на постоянной основе. Плюс в качестве информационной площадки мы создаем единый портал promtourism.ru. Это карта Российской Федерации, в рамках которой можно выбрать регион, увидеть
какие предприятия в этом регионе принимают туристов. И есть контакт-центр, да, где указано министерство по туризму или департамент по туризму или ТИЦ, в котором можно получить информацию, как попасть на то или иное предприятие. Ключевые туроператоры точно так же по целевым аудиториям. И там видно, грубо говоря, что эта компания принимает и специализируется на школьниках. Эта компания готова встретить бизнес-группы. Ну и общей информацией, безусловно, является некий ТИЦ. На данный момент сколько якутских компаний уже включились в ваш проект? На сегодняшний день мы презентовали 12 предприятий, которые являются пилотными в Республике Саха. В момент первого отклика было 6 предприятий, которые мы уже проинспектировали. Это и Колмарт, и Сахабулт, и Киерги, и Алроса, и пищевые производства, и народные промыслы в качестве такой изготовления именно сувенирной продукции, камелек, да, предприятия. Поэтому и малые предприятия, и промышленные гиганты встраиваются в эту программу. Пилотам всегда тяжелее, на них основная нагрузка, и задача наша и ОСИ создать региональную команду для того, чтобы люди видели, что этот продукт возможен, первые туристические потоки пошли. Как вы думаете, какая аудитория поедет к нам в Якутию? Это будут молодые ребята, студенты, либо уже взрослое население? Потому что эти 12 компаний, они достаточно разношерстные, они все разного направления. Например, Сахабулт — это конкретно предприятие, которое занимается мехами. Колмар — это предприятие по добыче угля. Нужно сказать, что продукт, созданный, и сегодня было об этом заявлено, он создается в том числе для внутрирегиональной аудитории, и первыми туристами, конечно, станут дети, школьники, студенты, местное население, потому что это тоже очень важный момент — показать жителям, что вообще-то предприятия очень хороши. Второе. Мы сегодня говорили о том, что туроператор ТУИ подписал соглашение, и этот продукт может стать интересен для сборных групп туристов. Сегодня выступал руководитель ассоциации «Проектный офис МАИС». Это деловой туризм, это как раз корпорации, это обучение, это инсентив-туры и это VIP-сегмент. Поэтому с учетом ценника, который включает и перелет, и проживание, и посещение, и гастрономию, да, сегодня Якутия – это не дешевый продукт. Но при этом важно понимать, что на такие территории, возможно, и не нужен массовый продукт. И в стратегии Якутии вот так вот, чтобы поехало огромное количество людей с точки зрения нагрузки и антропогенность территорий, да, она как бы важна, баланс. Поэтому здесь играет роль экономика. И корпоративные группы подтвердили, что этот продукт вдохновляет, он интересен. VIP-турист однозначно, я думаю, тема вся с мехами, бриллиантами, украшением, она интересна. Тур готов. Более 20 туроператоров Якутии готовы обсуждать уже с бизнесом в виде туристических операторов и туристических агентств конкретные потоки. Названа исходная цена. И, безусловно, когда уже две бизнес-структуры встретятся, туроператорская компания и отправляющая компания, уже будет конкретика по программе. Мы хотим такой отель или такой отель. Здесь ужин, здесь включите нам все-таки вот это предприятие. То есть мы сделали модель. А дальше каждый бизнес уже сформирует ту программу, которая будет соответствовать запросам его целевой аудитории. Кто может включиться в ваш проект? Какая компания может стать участником вашего проекта? На сегодняшний день включиться в проект, по сути, заявиться, может абсолютно любое производство. Другое дело, что каждое производство региональная команда отсматривает. Потому что мы понимаем, что допуская туристов на производство во главе угла техника безопасности, и предприятие, идя на этот шаг, должно понимать, что у него в
первую очередь безопасно его посещение. Б, когда мы с вами встречаем гостей, мы стараемся прибраться, да, сделать ремонт, и визуальная составляющая важна. Третье. Должен быть хороший, интересный контент для потребителя. Ну и четвертое, насколько это будет конкурентоспособно и встраиваться в общий продукт. Промышленный туризм – это все равно один из видов туризма, и это, знаете, такая коммерческая история. Какие условия работы у тех компаний, которые уже в вашем проекте, и какие условия будут у тех компаний, которые в будущем включатся в ваш проект? Войти в проект можно, обратившись в правительство, в агентство по реализации этих программ региональные. Входного барьера какого-то нет. Методология передается всем абсолютно бесплатно. Она опубликована в интернете, в открытом доступе. Она есть у регионального правительства. Ну а дальше вместе с туроператорами локальными DMC создается новая цепочка, добавляются тематические уже туры под специализированные аудитории. И каждый от этого получает свой дополнительный эффект. Сергей, скажите, пожалуйста, почему промышленный туризм вдруг в этом году именно начал работать настолько хорошо, что появились такие замечательные проекты, как, например, ваш? С чем это связано? Это явление постпандемии или в России и до этого существовало такое направление, как промышленный туризм? На самом деле промышленный туризм существовал до пандемии в небольшом количестве, но он очень был хорошо и правильно представлен в советское время. Потому что экскурсии на профориентацию формировались, и люди ездили всегда. После советского времени, конечно, многие предприятия стали банкротиться, какие-то закрывались, но вот этот вот этап после 2015 года большой модернизации и в целом изменение на самом деле какого-то сознания российского человека, что нам нечего скрывать, мы хотим быть открытыми. Тренд на открытость, он начал прослеживаться именно последние 2-3 года. Пандемия здесь, я не могу сказать, она помешала, помогла, дала дополнительный драйвер, но она дала время, наверное, всем нам глобально переосмыслить ценности. Она дала время многим предприятиям изучить методологию и обдумать, хотим ли мы изменяться и быть открытыми. И вот эти вот мысли, видимо, у многих регионов, а сейчас более уже 20 регионов в проекте, они грамотно ложатся, и многие территории, не обладающие уникальными, да, Якутии повезло, там целый комплекс и предприятий, и природная составляющая, экологический туризм, но для многих регионов это является той фишкой, на которую можно заинтересовывать. Поэтому, безусловно, вот такой новый вид туризма, он рождается, и он дает определенные плоды, и самым большим успехом будет, если поедут туры уже межрегиональные, включая несколько регионов, да, когда поедут к нам иностранные группы, и мы всем российским промышленным сообществом будем гордиться, что в России действительно классная промышленность, за которую не стыдно, за которую мы можем показать. У нас отличные региональные бренды, которыми мы гордимся. Сергей, спасибо вам большое за интервью. Спасибо.